Всем привет! Вообще, собака во сне означает друга, хорошего или плохого, и является символом любви и даже преданности. Видеть ее во сне предвещает получение известия от друга или даже встречу с ним. Маленькие собачки во сне означают заботу, хлопоту, суету. Черная собака во сне означает вашего друга, который что-то затеял против вас. Белая собака во сне – это ваш близкий друг. Рыжая собака во сне означает очень близкого человека, мужа, жену, возлюбленного. Порода и размер собаки во сне характеризуют ваших друзей. Пудель, шпиц и другие маленькие декоративные собачки во сне – это верный и нежный друг. Дог во сне – это большой и умный друг. Но если во сне он оскалится на вас, то берегитесь его. Гончие и охотничьи породы во сне означают людей корыстных, которые не постесняются заработать на вас деньги или обмануть вас ради выгоды. Сторожевые собаки – это верные, преданные и сильные друзья, которые готовы защитить вас в трудную минуту. Встретить собаку во сне означает получение известия от близкого человека или друга. Играющая собака во сне – предвестница радостной или приятной встречи. Самому ласкать собаку во сне – знак того, что вы стараетесь добиться расположения близкого человека. А огрызающаяся, лающая, искалющая собака во сне предвещает ссоры, скандалы, обиды. Если вы во сне увидели, что маленькая собачка заболела, то вас ждет печаль и разочарование. Громкий лай слышать во сне предвещает успех в делах. Если во сне лай напугал вас, то известие будет неприятным. Слышать лай нескольких собак во сне – к большому скандалу или неприятностям. Грязущиеся собаки во сне – к ссоре с близким человеком. Грязная, мокрая, неухоженная белая собака во сне – это ваш близкий друг, который из-за вас попал в неприятное положение. Злые собаки во сне – это ваши враги. Бешеная собака во сне – ваш лютый враг. Предсказывает, что вам предстоит пережить позор или унижение. Дерущиеся между собой собаки – это соперники. Прогуливаться с собакой во сне – знак приятного времяпрепровождения с любимым человеком. Всем успехов!